Приветствую тебя, дорогой подписчик. Приглашаю тебя в прекрасное космическое путешествие. На моем канале будет много интересного и познавательного контента. Подписывайся, ставь палец вверх и пиши в комментариях, что именно тебе понравилось и какие тематики ты бы хотел видеть в видео. Документальная история начинается с загадки и тревоги. Вне Земли, в бликах Солнца и тенях планет, завернутых в мириады информационных пикселей, таится событие, которое может изменить судьбу человечества. Венера, близкая соседка Земли по орбитальной траектории, держит в себе секрет. 3 огромных астероида скрываются в ее туманной атмосфере и, как утверждают исследователи, могут пролететь крайне близко к Земле. Это не фантазия. Это результат работы ученых из Университета Сан-Паулу и их коллег по всему миру, которые наблюдают за коорбитальными астероидами Венеры, ползущими за планетой, но траектории которых нестабильны и непредсказуемы. Сложности наблюдения рождаются не на пустом месте. Астероиды Венеры находятся в слепой зоне для земных телескопов. Солнечный свет влияет на видимость, атмосферные помехи мешают точной фиксации траекторий, а близость к Солнцу делает их видимость непостоянной и ненадежной. Небольшие ошибки в измерениях приводят к неопределенности траекторий, и прогнозы их движений становятся попыткой угадать будущие события. Наблюдающая среда сама по себе напоминает хронику тревожной музыки. Каждая новая фиксация может подтвердить, а может и разрушить предыдущие предположения. Оценка опасности требует не только статистических вычислений, но и предвидения действий планетарной обороны. Ежегодно множество астероидов размером с автомобиль проходят мимо Земли, но наша атмосфера, как щит, сберегает нас от большинства ударов. Реальная угроза – астероиды около 140 метров в диаметре, особенно если они приближаются к орбите Земли. В ходе исследований выявлено 6 потенциально опасных астероидов, и, возможно, столкновение может произойти через 10 тысяч лет, но точные прогнозы остаются невозможными. Среди них особую тревогу вызывают 3 объекта, которые заслуживают пристального внимания специалистов. Если не случится чудо, последствия удара могут быть катастрофическими. Кратер шириной 2-3 километра и энергия, в миллион раз превышающая мощность взрыва в Хиросиме. Рейтинги риска достигают 8 баллов по шкале Тарина, то есть это серьезные разрушения, ожидаемые не где-то вдали, а здесь и сейчас, в контексте 21 века. Новое оборудование и новые идеи приходят на смену тревоге. Обсерватория Веры Рубин в Чили, один из важных узлов современного наблюдения, способна за короткий срок обнаружить до 1 миллиона новых астероидов. НАСА не стоит на месте. Планируется запуск космической обсерватории для отслеживания астероидов. А бразильские исследователи предлагают разместить станцию рядом с Венерой для более точного наблюдения. В рамках подготовки к возможной защите сталкиваются 2 реальности – научная и политическая. В НАСА проводят учения каждые 2 года, моделируя сценарии столкновения астероидов с Землей и вырабатывая протоколы координации между международными экспертами. Вопрос остается открытым. Какие действия станут реальными, если угроза станет ближе к порогу реальности? Возможности действий делятся на 2 направления. Одно – сбор дополнительных данных, чтобы понять размер, масса и орбиту астероидов, и на основе этой информации принять обоснованное решение. Другое – попытка изменить траекторию самого астероида или его спутников. В этом контексте миссия DART NASA стала заметной вехой. Она успешно изменила орбиту астероида Диморфос, доказав, что современные технологии могут повлиять на ход событий. Обнаружение опасных астероидов на ранней стадии критически важно для планетарной обороны. В 2027 году планируется запуск нового телескопа, который будет способен разглядеть еще более сложные объекты и подсветить траектории, которые раньше скрывались в солнечных бликах.
История не ограничивается только частной защитой Земли. 21 января 2024 года над Германией произошел вход в атмосферу астероида размером около метра. Это событие, зафиксированное системой NASA Scout за 95 минут до удара. Это 8-й подобный случай в истории, когда астероид был обнаружен до падения на Землю, и он демонстрирует важность раннего распознавания угрозы. Китайская миссия по ближнему сближению с астероидом обещает еще одну ступень к защите. Один аппарат столкнется с астероидом, другой будет изучать его в течение года. Путь к знаниям и к безопасности. В качестве примера рассматривается астероид 2015D А261 шириной около 30 метров, который может стать объектом миссии в ближайшие годы. Однако не все угрозы так очень близко связаны с Венерой. Астероиды вроде Бену и Апофиса становятся символами парадокса и вызова для человечества. Астероид Бену может столкнуть Землю через 159 лет, выплеснув энергию, сопоставимую с 1200 мегатоннами. Вероятность такого столкновения оценивается как 1 к 2700. Апофис, астероид около 335 метров, открылся миру в 2004 году, его рисковая орбита была скорректирована благодаря радарным измерениям. Риск столкновения с Землей исключен на ближайшие 100 лет. Но все равно научный мир продолжает аспираться к точности определения траектории и к подготовке к тому, чтобы предотвратить подобное бедствие. Опасность астероидов и необходимость защиты остаются центральной темой. Особое внимание уделяется астероидам диаметром более километра. Их разрушение или изменение траектории может предотвратить катастрофу. В этой связи известные кратеры Чиксулуа и Баринджера напоминают о прошлом планеты. Удроты космических камней за миллионы лет сформировали ландшафт Земли и стали источниками множества уроков. Астероиды в Солнечной системе падают на Землю, Луну, Меркурий и Марс. И научная программа продолжает поиск и каталогизацию около 25 тысяч астероидов диаметром более 140 метров, которые потенциально могли бы стереть города с лица Земли. Однако обнаружено менее половины таких объектов, что подчеркивает сложность наблюдений в бликах Солнца и атмосферы. Чтобы задача не казалась абстрактной, в коммуникацию включаются конкретные примеры и современные технологии. Камера ДС в обсерватории Серро-Тололо в Чили – уникальный инструмент для поиска астероидов. Хотя она создана для исследования темной энергии, ее результаты становятся не менее критическими для безопасности. В контексте изучения космоса появляется и комета Бернардена-Бернштейн. Размер 100 километров, активна и с длинным хвостом, но она расположена на расстоянии, которое не позволяет ей вскоре нагреваться. Тем не менее, ее существование напоминает о вздорной мощи комет в истории планеты. Последствия столкновения кометы с Землей могли бы быть столь же разрушительными, как и удар астероидов. Взрывная волна, цунами, ботва из пыли и тепловой удар, который бы заблокировал солнечный свет и привел к ледяному периоду. Говоря о будущем, современные планы включают миссии, направленные на защиту Земли. В фильмах часто встречаются драматические образы мощного удара и гравитационного буксира. Однако в реальности ученые рассматривают несколько протоколов. Управляемый взрыв на поверхности астероида, кинетический таран, столкновение космического корабля с астероидом, гравитационный тягач, который тянет объект навстречу безопасной траектории, и солнечную станцию с линзами, которая фокусирует солнечный свет на поверхности астероида и испаряет его материал. Рассматриваются и более радикальные меры. Установка двигателей на астероид или обтяжка его фольгой, чтобы солнечное давление оказало устойчивое влияние на траекторию. Особо выделяется планета Апофис и его картина возможной катастрофы в 2029 году и последующих годах. В рамках программы Озирис-Рекс
переименованной в Озерис Апекс, собираются образцы и продолжаются миссии по изучению поверхности Апофиса и окружающих ее околоземных объектов. Проблемы эти огромны. Толщина корки Апофиса может препятствовать эффективной инспекции поверхности. Но уникальный двигатель и другие инженерные решения помогают ученым продолжать эксперименты и развивать планы защиты. Апофис, родившийся в главном поясе между Марсом и Юпитером, на протяжении веков изменял свой путь под влиянием гравитации Юпитера и стал примером того, как сложные динамические системы требуют непрерывного мониторинга. История космонавтики, влекущая нас сквозь древнюю геологию и современную науку, подводит нас к идее, что кометы и астероиды не только угроза, но и источник знаний и возможностей. Кометы могут нести воду и органические молекулы, которые сыграли роль в зарождении жизни на Земле. Они состоят из замороженного льда, аммиака и метана. И их числа в Солнечной системе идет на миллиарды, их ядро, кома, хвост — 3 элемента структуры, которые мы учимся распознавать и использовать в попытке понять происхождение жизни. Образцы и наблюдения комет позволяют ученым расширить горизонты знаний о том, как формировались планеты и как могли попасть необходимые ресурсы на Землю. Изучение космоса — это также история человечества. Комета Галлея служит иллюстрацией исторической памяти. Ее возвращение предсказал Эдмонд Галлей, оснований на вычислениях орбиты, а первый наблюдатель древности мог увидеть ее еще в 239 году до нашей эры. В культуре она сопровождала шекспировские апокалиптические мотивы и вносила свой вклад в научную фантазию. В 1986 году космические аппараты изучали Галлею, подтверждая мысль о роли комет в формировании жизни на Земле и о многослойности их влияния на культуру. Но звездная история не ограничивается апокалипсисом. В 2027 году запланированы новые миссии, которые помогут исследовать Дидим и его спутник диаметром 160 метров, чтобы проверить эффективность столкновения и оценить возможность применения ударных технологий для изменения траектории. В рамках миссии Грейл намечены исследования и снимки, а также оценка последствий столкновения с использованием ударного механизма. Среди других методов защиты — гравитационный тягач, лазерная система для нагрева астероида, солнечный фокус и фольга, ракетные двигатели и масса прочих концепций, которые могли бы превратить опасность в управляемый процесс. Мы оказались в атмосфере предчувствия катастрофы, где животные, как и люди, пытаются спастись от надвигающейся стены огня и яркого света. Температура растет, вокруг начинается пожар, и даже астрономическая видимость начинает становиться слишком яркой. Самый яркий сигнал — гигантский астероид Чикшулуб, который, как говорят ученые, видно за год до столкновения. Он становится ярче Нептуна и пересекает орбиты Юпитера и Марса. Хвост его растягивается, и ученые могут определить место столкновения с точностью до километра. В последние часы перед ударом он занимает главное место в небе. Свет его ярче полной луны, и животные начинают искать убежище. В конце концов, столкновение происходит на полуострове Юкатан с яростью взрыва и разрушительной силой, которая превращает ландшафт в пейзаж нового мира. Небо становится белым, волны пены и пепла захлестывают берега, а пепел и дым блокируют солнечный свет. Земля ступает в эпоху темноты и холода. Затем начинается длительная и трудная адаптация, где человечество учится жить в условиях, отличных от прежних, и ищет пути к возрождению. Среди уроков, вынесенных из прошлого, роль кратеров и истории их формирования. Вредефорд, крупнейший известный кратер, образовался более 2 миллиардов лет назад и стал купольной структурой, которую сегодня рассматривают как объект всемирного наследия и туристической достопримечательности. Кратер Пингуа-Луит в Квебеке диаметром около 3 километров и глубиной 400 метров
содержит озеро на дне, а кратер Садбери – один из крупнейших ударных кратеров в мире с длиной 62 километра и шириной 30 километров. Напоминает нам, как падение астероидов может формировать ландшафт и даже служить полигоном для подготовки астронавтов к полетам на Луну. Метеорит Чикшулуп размером 10 километров стал причиной вымирания динозавров 66 миллионов лет назад и оставил за собой серию последствий, включая пыль и дым, которые закрыли Солнце и вызвали глобальную тьму. Эти истории, проступающие через камни планеты, учат нас тому, что планета — крайне хрупкий и взаимосвязанный организм, и что любое столкновение может вызвать цепную реакцию, охватывающую климат, биосферу и культуру. Но не все потеряно. В каждом шаге человечество ищет пути к предотвращению столкновений. Одни методы — кинетический таран, если космический корабль сталкивается с астероидом и отклоняет его траекторию. Другие — управляемый взрыв или гравитационный буксир, где корабль использует притяжение астероида, чтобы изменить курс. Есть и концепции линз, которые фокусируют солнечную энергию на поверхности астероида, ускоряя испарение и изменяя траекторию. Ракетные двигатели на астероиде и отражающие фольговые защиты — все это рассматривается как будущие инструменты битвы против небесных камней. В условиях научной фантастики и реальной техники три типа миссий. Тип 0. Тяжелый корабль сбивает астероид. Тип 1. Разведчик изучает объект. Тип 2. Сочетание разведки и непосредственного удара. Все они представляют собой путь к защите планеты. И все же перед нами остается вопрос: как жить с возможными угрозами и какими будут наши решения, если звезды затронут Землю? Возможно ли уйти глубже под землю или построить убежище на дне океана? Какие источники энергии и какие системы жизнеобеспечения понадобятся? Уход в космос не всегда ответ, ведь риск столкновения с обломками и новыми угрозами остается. Однако в проектной реальности мы видим конкретные шаги: миссия DART и последующее усиление защиты, тестирование нового вооружения и альтернатив, которые могли бы стать основой планетарной обороны в будущем. История о космосе — это история о человечестве, о нашей любознательности, о нашем страхе перед хаосом Вселенной и о нашей способности превращать страх в знание и инструмент защиты. Это рассказ о Венере, о Диморфосе и о многочисленных астероидах и кометах, чьи траектории пересекаются с нашей планетой. Это история об исследовании, обмене знаниями между странами и о тех шагах, которые мы совершаем, чтобы сделать Землю крепче и безопаснее. В конце концов, мы смотрим в небо не только с тревогой, но и с верой. С той верой, что наука, техника и сотрудничество людей по всему миру способны превратить потенциальную катастрофу в урок, который поможет человечеству не просто выжить, но и стать мудрее в своем отношении к космосу.